Мы были на Волчанском напрямку туда. И я попросил, получается, пять суток мне надо было. Он, у меня судебный процесс за квартиру в Одессе, получается, семейный там. И ну, мне не дали, получается, тебе суток. Там. Ставили задачи определенные. Выполнишь, поедешь, выполнишь, поедешь. И так оно уже тянулось, короче. Потом мне замполит сам говорит, что, мол, у тебя один выход, только с ИЗЧ. И я, он меня вывез, получается, на автостанцию, потому что мы там в посадках в лесу жили. Все, я поехал домой, получается, преступление. Так яке приступлення? Якщо мені треба було по сімейним суд, я все ну два з половиною години чоловік воює. Найпоширеніша причина це, що великий час не було замін. Хтось просто втомився, але хотів відпочити там хоча б декілька днів. Хто сам повертається, кого примусово повертають, але повертаються.